то Русь одна нас прославляет. Свои великие творив дела, она всегда благословляет в тяжелые для жизни времена. Она поднимет всех из грязи, запутанности мысли нелюбви, и не приемлются отказы. Иди, дерзай, себя твори. Твори дарованное счастье, свершенное на небосводе, и полноправное участие всегда по праву вам. Дозволи, дозволь себе шагать с Россией, дозволь построить мир иным, тогда произнесешь «Спаси, Бог!» Когда себя мы победим, когда мы победим неверие, и знания возьмем сполна, тогда и обретем доверие, и расцветет в садах страна. И сей наказ для всей России, историю творите сами, чтоб просыпались от бессилия в мечтаниях, становились тверже стали.